Вы слушаете «Уфимский разворот» – программу, в которой ваше мнение может быть услышано, голос учтен, а СМС-сообщение прочитано в эфире нашей радиостанции. Слушайте «Уфимский разворот» по будням с 8 утра. Да не просто слушайте, участвуйте. Доброе утро, дорогие друзья! На эхе Москва в Уфе, Уфимский разворот. Меня зовут Эльвира Зиганшина. За соседним микрофоном Айдар Ахмадеев, нашего звукорежиссера зовут Никита Полянин. Мы работаем для вас в прямом эфире. Пришлите, пожалуйста, нам ваши сообщения в Телеграме. Номер для сообщений +7 927 304 10 51. И не забывайте подписываться. Я также напомню, что у вас есть возможность прослушать записи эфиров «Эхо Москвы» в Уфе на наших подкаст-площадках в Яндекс.Музыке, ВКонтакте, Apple Подкасты и Кастбокс. Там же вы можете делиться этими самыми выпусками, комментировать их, оценивать и подписывайтесь на YouTube-канал «Эхо Москвы» в Уфе. План эфира таков: обзор прессы, почитаем материалы коллег, далее прослушаем фрагмент вчерашнего выпуска программы «Персонально ваш». В гостях был главный архитектор Уфы Олег Байдин. Далее у нас интерактивная часть, голосования, тоже на тему разговора с Байденом. Поговорим, значит, о строительстве, о Шатар-Эставелле, конкретно об этой ситуации, которая там довольно давно уже развивается, наверное, до сих пор, кстати, даже после того, как Ради Хабиров приехал, там все еще местные жители жалуются на то, что до сих пор не убрали строительный кран, ну и другие конструкции ПСК-6. Потом послушаем федеральные и региональные новости, и во второй половине часа у нас будет в гостях на прямой связи со студией Виталий Буркин, адвокат. С ним поговорим о том, как движется расследование дела в отношении неустановленных лиц Адвокатской палаты Башкирии. И конкретно поговорим еще и о Булате Юмадилове, бывшем президенте Адвокатской палаты. А начнем мы с обзора прессы. Пресса с доставкой на дом. Итак, первый материал «Эхо Москвы» в Уфе. Координатор штаба Алексея Навального призвала депутатов Горсовета потребовать возбудить уголовное дело из-за его отравления. Дело в том, что довольно большое количество депутатов из других городов России, в частности, Томск упоминается здесь, Новосибирск и так далее, уже обратились в Следственный комитет России с требованием возбудить уголовное дело и расследовать отравление оппозиционного политика Алексея Навального. То же самое, значит, хотят от наших депутатов. Конкретно хочет этого Лилия Чанышева, координатор Уфимского штаба Алексея Навального. Она обратилась и в соцсетях, отметила всех депутатов, их 34 в Совете города, и также с помощью официальной обратной связи на сайте Уфимской мэрии. Ну, а дело в том, что ей никто, кроме Артура Хазигалеева, не ответил. Хазигалеев написал в Фейсбуке, что, значит, это как бы лежит не в области его компетенции, можно так сказать, если как бы коротко, да, и что он отвечает только за своих избирателей, но может выразить мнение по поводу отравления Алексея Навального в личном разговоре с Лилией Чанышевой. И все, в принципе, мы его мнение в интернете не услышали, он об этом не написал. Форма обратной связи, она работает, знаете как? Это когда обращаешься к депутатам, отвечают тебе только через месяц примерно, и поэтому как бы здесь каждый день важен, мне кажется, мне кажется, так и думает тоже Лилия Чанышева. Ну что ж, на самом деле было бы, конечно, как минимум красиво обратиться с таким письмом к Следственному комитету, хоть как-то проявить свое отношение к тому, что сейчас происходит в России. И мне кажется, вот эти отговорки, что мы депутаты и отвечаем только за своих избирателей, за свой избирательный участок, округ, это, конечно, в данном случае не работает, потому что в целом мы понимаем, что ситуация с Алексеем Навальным, она касается всех здесь, в этой стране, и в том числе и избирателей, и всех остальных людей, и самого этого депутата, который тоже гражданин Российской Федерации. Об этом как минимум надо говорить. В целом вот. Переходим к следующей новости. Интернет-газета «Правда ПФО». Башсода каждый квартал будет отчитываться по Шахтау.
Совет директоров башкирской содовой компании обсудил проблему снабжения сырьем своих производств, и было принято решение искать альтернативные источники. Значит, помогут найти альтернативные источники, для этого привлекутся научные учреждения, а гендиректоры обязали раз в 3 месяца докладывать о результатах их работы. В общем, вот так предлагается решить эту проблему. Я надеюсь, что... И мне кажется, все жители нашей республики, и не только республики, очень надеются на то, что содовая компания найдет альтернативный источник сырья. Ну, в целом, да, главное, чтобы это не было каким-то объектом, который снова придется защищать, как Шихан Куштау. Ну, кстати, что касается деятельности башкирской содовой компании после событий августа, дело в том, что организация довольно много уже как бы делает, и в том числе в социальном плане. Они там что-то создают и в Стерлитамаке, финансируют, организовывают определенные мероприятия. В общем, нам, как журналистам, очень часто поступают эти пресс-релизы, пытаются спасти свою репутацию после тех самых событий, когда эта репутация довольно сильно пострадала. Вот, кстати, о Куштау следующий материал «Эхо Москвы» в Уфе. Защита Куштау вошла в список событий года по версии Яндекса, обогнав в августе дело Фургала. Эскалация конфликта между экозащитниками и башкирской содовой компании началась в конце июля. Еще тогда именно местные жители получили уведомление о том, что сырьевая компания, которая принадлежит башкирской содовой компании, начинает геолого-разведочные работы, и буровые в том числе. И уже тогда экозащитники Башкирии обратили внимание на эту проблему, она как бы актуализировалась, хоть и она, в принципе, всегда была актуальной в последнее время, но вот тогда именно та самая эскалация началась. И спустя время... Прогремело на всю страну. Когда уже приехали со спецтехникой промышленники на гору, там экозащитники развернули палаточный лагерь. Но я думаю, все помнят эти события, тем более наши постоянные слушатели. Чем это закончилось? Это закончилось, во-первых, большими массовыми столкновениями, многотысячными на горе с силовиками и сотрудниками БСК и экозащитниками. Приехал Ради Хабиров, и вот именно в тот момент количество поисковых запросов именно в Яндексе только превысило 500 тысяч. То есть тогда более чем на 3000%, как в нашем материале это отмечено, возросла популярность защиты Куштау. И в целом сейчас уже после этих событий популярность башкирских шиханов, она остается на высоком уровне, и конкретно за последние недели около 2-3 тысяч запросов в неделю, хотя до событий августа их было примерно несколько сотен, не больше 1000 в общем. Ну вот так, это показательная статистика на самом деле. Да, статистика очень показательная, мне кажется, в том числе вот этот вот общественный резонанс и спас, собственно, гору. Вот. Дальше Идель Реалии, это тоже новость в некоторой степени связанная с Куштау. Значит, Верховный суд Башкортостана отменил решение Альшеевского райсуда, ранее оштрафовавшего активистку из Раевки Диляру Ахуньянову за фото с плакатом в защиту Куштау. Значит, там такая история. В августе 2020 года Диляра Ахуньянова и еще несколько жителей Раевки сфотографировались на горе Сусактау в Альшеевском районе, и они, значит, держали флаг республики и плакат с надписью «Раевка за сохранение шиханов» с хэштегом «Куштау живи». И, в общем-то, к чему... За что и привлеклись. Позже, проведя проверку публикаций СМИ о деле Ахуньяновой, прокуратура нашла, что решение райсуда, которое привлекло ее, да, там, по-моему, штраф был 5000 рублей, противоречит закону, то есть решение райсуда противоречит закону и подлежат отмене. Мне кажется, это очевидно. Это было очевидно с самого начала, мне кажется, и решение Верховного суда Башкирии. Это единственное правильное, единственное верное решение, потому что просто называть фотографию практически, можно сказать, семейную, которая была сделана на какой-то... Да, нам не семейной показалось, кстати, какой-то неизвестной для многих горе, это невозможно назвать публичным протестным мероприятием, потому что если исходить из этой логики, то вот сейчас мы здесь сидим в студии, это тоже можно назвать протестным мероприятием, тем более мы публично вещаем. Ну, конечно, это очень странный прецедент решения Альшеевского суда. Хорошо, что он закончился. Да, ну вот довольно подробный материал об этом на Идель Реалиях, поэтому кому интересно, переходите и читайте. Итак, что следующее? Про Уфу. Ректор БГМУ
Павлов посоветовал никому не попадать в их ковид-госпиталь. Вот так вот. Можно сказать, признался, видимо. Валентин Павлов документально стал почетным гражданином Уфы и рассказал, чем гордится в университете и чего не советует жителям. Значит, об этом он сказал на заседании Совета городского округа Уфы вчера, 23 декабря. Ему там вручили знак почетного гражданина города за выдающиеся достижения в области медицины, образования, вклад в здравоохранение и активное участие в общественной жизни столицы и республики. Решение об этом было принято еще в конце октября, но тогда награда не нашла героя, как пишет журналист, так как в то время заседание проводилось в онлайн-режиме. Значит, вчера официально был вручен этот знак. Также, значит, ректор БГМУ отметил, что университет является крупнейшим налогоплательщиком, и бюджет вуза превышает 4 миллиарда рублей. В университете, он говорит, учатся 2500 иностранных студентов, и каждый из них производит для значит, ВВП города около 1 миллиона рублей. Также у университета есть своя клиника, добавил Валентин Павлов. И вот что он сказал. Не дай бог кому к нам попасть в инфекционный ковид-госпиталь. Но это лучший госпиталь на сегодня в республике. Вот так, на позитивной ноте, позитивный или какой? Как это назвать? Короче, на какой-то ноте заканчивается материал. Да, мне бы хотелось, чтобы врачи вот такого уровня больше говорили о достижениях наших в медицине, а не о количестве денег, которые приносят иностранные студенты. Вы знаете, ну да, именно так. Мне вот это видится странным, если честно. Ну, в целом, мне видится странным, что, например, недавно, когда мы пытались взять комментарий у ректора БГМУ по поводу там, коронавируса, пандемии, он сказал, что он не может комментировать ничего из этого, просто потому что это ему запрещает Федеральное министерство здравоохранения. Потому что, как вы помните, недавно вышло постановление Федерального министерства о том, что комментировать врачи ситуацию с ковид не могут. Ну, там какая-то подобная формулировка была. Сейчас рекомендую вам послушать фрагмент вчерашнего выпуска программы «Персонально ваш». В гостях был главный архитектор Уфы Олег Байдин. Набережная. Как получилось то, что получилось на сегодняшний день? Почему все-таки этот проект огромный, бетонный, все-таки реализовался, и теперь все вынуждены сообща бегать и пытаться как-то туда вдохнуть жизнь? Кто бегает сообща, я не знаю пока. По крайней мере, риторика такая появилась, что давайте подумаем. Риторика есть, действий нет. Это было сделано, условно, до того, как я стал работать на этой должности. Мне это не нравится, то, что получилось. Но нужно понимать, что никто набережную не строил. Не было такого проекта набережной в городе Уфе. Было берегоукрепление. Там должно было быть по проекту просто засыпанные террасы с подпорными стенками щебенкой. То, что там не щебенка, а все-таки покрытие, ограждение и какой-то вид набережной, это заслуга подрядчика, который сумел все-таки такую вещь реализовать. Нами сделано, что мы сделали первичное обслуживание. Уже стоят там туалет, там полиция, медпункты, комплекс систем безопасности, видеонаблюдения, это все сделано. Мы разработали схему первоначального освоения этой набережной с размещением нестационарных торговых объектов, чтобы там появился киоск, где можно купить, или ресторан, где можно купить там стакан сока и булочку, или просто пообедать. И это по весне появится там на набережной. Нами был проведен международный конкурс. Есть победитель, есть решение, потому что помимо функционального насыщения там крайне не хватает зелени. И в летний период, там при температуре 25-30 градусов, после получасового нахождения там, мягко говоря, человек мокрый. Нашли все решения, где можно отсыпать землю, где посадить деревья. То есть все эти решения найдены. Они не были поддержаны в свое время, потому что была группа товарищей, которые говорили противоположное. Посмотрим, чем это будет реализовано. На сегодняшний день все решения, как из набережной сделать нормальную территорию, у нас есть. Эта группа товарищей была в прежнем правительстве или в городе? Давайте я не буду пальцем показывать, хорошо? Всякий раз вы говорите А, Б уже не говорите, и начинаешь гадать в итоге. Я могу и Б, и В сказать, просто я думаю, что это не нужно. Наша задача, чтобы набережная заработала, а не показать пальцем на источник принятия неверных решений. Еще одна глобальнейшая, на мой взгляд, проблема города нашего – это транспортная инфраструктура, в частности, электротранспорта, трамвая. Вы являетесь последовательным сторонником развития трамвайной линии, но, опять же, с этим много вопросов. Специально посчитал, только за 2 года трижды в информационном поле появлялась информация. Начинаем, по крайней мере, думать о трамвае. По проспекту, по Комсомольской, нет нигде. И опять по кругу. Что происходит? Происходит то же самое противодействие, такой саботаж. По поводу думать, а на основании чего думать? Выступление вашего эксперта, вчера или позавчера был Орехов выступал. Есть у меня ответы, мы с которыми публиковали все на соцсетях.
Там думать не нужно, там все решения найдены. Решение безальтернативное, только по проспекту север-юг. Орехи сказал, что еще он считает неважным, что разорванное сообщение трамвайное. Ну, в моем понимании, это уровень эксперта. Не буду давать ему оценку более полную. Мы все ответы дали у себя в соцсетях. А решение найдено, где должно пройти, понятно. С ВБРФ, мы и я лично отработал. 1,5 года работы потрачено. А мы были номер 1 в стране. Объем инвестиций 65 миллиардов. Ни у Уфы, ни у республики денег таких не будет никогда. Если не будет поддержки федеральной, проект не будет реализован. А реализовать его нужно в полном объеме, не только соединить север и юг. Нужно ввести масштабную реконструкцию существующих трамвайных путей. Это замена самих путей на бесшумные, замена подвижного состава. Нельзя ездить квадратными колесами по кривым рельсам. Это и шумно, и некомфортно. Подцепить Сипайлово и Инорс, Забелий в перспективе. Там много чего нужно сделать. Но в информационном поле пошли определения, что он пойдет по российской. Так, было. Это вызвало тут же неприятие граждан. Я их опять-таки поддерживаю, потому что если я живу у меня под носом на расстоянии 10 метров от дома будет идти трамвай, я бы был против. Жители, может, неправильно формулируют иногда свои запросы и неправильно направляют, но задачу ставят и вопрос обозначают крайне верно. Скажите, у тех, кто противодействует этому проекту, экономические интересы? Конечно. То есть, условно говоря, это может быть транспортное лобби, автобусное лобби? Конечно, да. Вот разговор был с Москомтрансом. У них та же самая проблема. Москва, вроде как богатый город. Я говорю, как же так, у вас там миллиарды на счетах, вы же можете все сделать. Слушай, у меня миллиарды на счетах, по нему миллионы в кепке. И вот миллионы в кепке, они даже в Москве перевешивают. Мы прослушали фрагмент вчерашнего выпуска программы «Персонально ваш». В гостях, я напомню, был главный архитектор Уфы Олег Байдин. Большое количество вопросов для Олега пришло до эфира, мы попытались их задать. Ну и вот в целом еще и немного поговорили о ситуации на Шатар Руставели-5. Там, я напомню, застройщик ПСК-6, который связан с одним из депутатов Горсовета Уфы Андреем Носковым, строил высотку, так скажем, и местные жители дома номер 5, старого довольно дома, жаловались, говорили, что у них, значит, здание трещит по швам, что оно может развалиться, оно в аварийном состоянии, ну и так далее. Приводили независимые экспертизы и все, что этого касается. И вот в целом давайте на эту тему тоже с вами поговорим, конкретно о приезде Радия Хабирова. Он приехал, фактически решил вопрос, сказал: кишки порвете, если будете со мной воевать, и приостановил, значит, эту стройку. В целом, вот как вы считаете, учитывая, что жители местные довольны, они, в принципе, этого и добивались, тут приехал Хабиров и все фактически решил за одно утро, можно ли в таких ситуациях пренебречь законом ради исполнения требований жителей? Потому что Радий Хабиров — это глава исполнительной власти, не судебный никакой, и он не надзорный орган и так далее. Он, по идее, если там все по закону, как говорит, кстати, Олег Байдин, как он вчера сказал в эфире, если там все по закону, то Радий Хабиров не мог вот так приехать, вмешаться, сказать: кишки порвете, если не остановите. Не мог он это сделать, понимаете? Не царь он, как говорится, да, он глава исполнительной власти. Вот можно ли в таких ситуациях пренебречь законом ради исполнения требований жителей? Да, мы можем допускать небольшие нарушения ради всеобщего блага. Если вы так считаете, звоните по номеру телефона 262 72 47. Если вы считаете, что пренебрегать законом нельзя, что нельзя из закона делать дышло, иначе мы привыкнем к этому и будем и дальше так делать. Если вы так считаете, ваш номер телефона 262 72 48. Голосование. Процесс пошел. Можно ли в ситуациях, как на Шатар Руставели, когда Радий Хабиров приехал и остановил стройку, пренебречь немножечко законом ради исполнения требований жителей? Да, если вы считаете, что можно допустить небольшие нарушения ради всеобщего блага, звоните по номеру телефона 262 72 47. Если же вы считаете, что пренебречь законом нельзя, это закон, нельзя из него делать дышло, иначе мы к этому привыкнем, и вообще так поступать не стоило бы, надо решать дела через суд. Если вы так считаете, звоните по номеру телефона 262 72 48. Эльвира, как вы считаете? Я против ручного управления, но, безусловно, я рада за жителей, за жильцов, которые добились до того, чего хотели. Но вот эта история с привлечением обязательно там президента, главы республики для того, чтобы решить какой-то вопрос местный, мне кажется, дурной. Ну, на самом деле, да, действительно, вот это как некая привычка, да, россиян обращаться к президенту. Если и что, так далее. сразу писать президенту. Но в целом, наверное, это показывает уровень доверия к судебной власти и так далее, и к другим структурам. Да, я думаю, что это с этим и связано, потому что решить может и помочь только царь-батюшка. И это, мне кажется,
проблема большая в нашей стране. Ну вот интересный результат голосования. Я объявляю стоп. 44% наших радиослушателей проголосовало за то, что, значит, можно немножечко пренебречь законом ради всеобщего блага. И остальные 56% не согласны с этим, считают, что с законом пренебрегать ни в коем случае нельзя. Даже в таком случае надо решать это через суд, законно, как это предусмотрено процедурой определенной. Сейчас мы уходим с вами на федеральные и региональные новости. Вернемся во второй половине часа. В Москве, в студии Александр Климов. Новости. Дональд Трамп помиловал еще 2 бывших чиновников своей администрации. На этот раз, как сообщает Белый дом, экс-главу своего избирательного штаба Пола Манафорта и бывшего советника Роджера Стоуна. Оба они были осуждены в рамках расследования спецпрокурора Роберта Мюллера о российском вмешательстве в американские выборы. В общей сложности своим указом в среду помиловал 26 человек и еще 3 сократил тюремные сроки. Лишь 14% россиян имеют достаточно накоплений, чтобы прожить полгода без зарплаты. К такому выводу пришел сервис по поиску работы «Суперджоп». При этом 40% жителей России рассчитывают свои доходы и расходы менее чем на 6 месяцев вперед. На срок более года планирует личный бюджет 12% опрошенных. Около трети этим вообще не занимаются, а 40% респондентов заявили, что у них и вовсе нет сбережений. На фоне пандемии коронавируса в 2020 году в сфере здравоохранения появилось 50 новых миллиардеров. Как пишет Forbes, все они либо разрабатывают и производят вакцины, либо поставляют медоборудование. При этом большинство новых миллиардеров живут в Китае, в котором произошла первая вспышка коронавируса. В Москве за сутки умерли еще 76 пациентов с коронавирусом. По данным оперативного штаба, с начала пандемии число жертв коронавируса в столице превысило 10,5 тысяч. Москва находится на 1-м месте в России по числу заразившихся коронавирусной инфекцией. Между тем, власти Москвы верят в победу над пандемией в конце весны. Об этом заявила заммэра Москвы Анастасия Ракова. Когда в России только начиналась вакцинация, первый, кто делал вакцину? Екатерина II со своим сыном. И, конечно, здесь очень важный личный пример. Поэтому Сергей Семенович привился, поэтому вся команда мэрии Москвы привилась. И как только этой вакцины будет достаточно для широкомасштабнейшего его внедрения, для того, чтобы вакцинировать была вакцина там больше половины населения москвичей, конечно, мы начнем большую разъяснительную работу по этому направлению. Но я думаю, что если будет активно продвигаться вакцинация, то через несколько месяцев, наверное, к середине, к концу весны мы можем ожидать или надеяться на определенную победу. И, как отметила Ракова в Яндекс.Эфире, власти Москвы закупят все вакцины от коронавируса, которые будут зарегистрированы в России. В Северной Осетии скончалась директор Бесланской школы номер 1, где в 2004 году произошел теракт с захватом заложников. Как сообщает портал Осетия Ньюс, Лидии Цалиевой было 87 лет. Всю свою профессиональную жизнь она посвятила школе номер 1. Сначала работала там учителем, в 80-м стала директором, в 2004 году вместе с учителями, учениками и их родителями попала в заложники к террористам. В 2005 году Целиева ушла на пенсию. О причинах смерти не сообщается. В Москве сейчас -7, днем от 3 до 5 ниже нуля, небольшой снег. Александр Климов, служба информации «Эхо Москвы». 3, 2, 1. Реклама. Новый год все ближе, не теряй момент. Цены стали ниже, заходи в Фармленд. На 3 дня у скидки мы продлили срок. Если скидка выше,
толще кошелек. Только 25, 26 и 27 декабря во всех аптеках «Фармленд» скидка 21% на нелекарственный ассортимент. Подробности акции в аптеках «Фармленд». Имеются противопоказания, требуется консультация специалистов. Башкирский государственный театр кукол приглашает. Старушка Шапокляк задумала осуществить очередную злодейскую шалость и похитить Чебурашку. Но верные друзья Карлсон и бременские музыканты спешат ему на помощь. Ждем вас каждый день со 2 по 8 января на новогодней сказке «Верные друзья». Начало в 11, 14 и 17 часов, категория 0+. По понедельникам и четвергам после 13 часов в студию «Эхо Москвы» в Уфе приходят те, кто хочет сделать наш город лучше. Слушайте совместную программу «Эхо» и Центра современного искусства «Облака» «Парк искусств». Ведет программу Валерьян Гагин. Телефон рекламной службы «Эхо Москвы» в Уфе 216 35 99. Будет реклама, будет и эхо. На то мы и партнеры. В 8:35 в Уфе. У микрофона Эльвира Зиганшина. На «Эхе Москвы» в Уфе новости. Управление ФАС по Башкирии выявило сговор налоговой службы с коммерческим предприятием при проведении торгов. В период с 2014 по 2018 год Уралстройарт заключила 23 контракта на общую сумму в 63 миллиона рублей с управлением налоговой службы по республике. Однако, как сообщает антимонопольная служба, УФНС и вышеуказанная организация вели совместную подготовку к участию в торгах и участвовали в них на условиях достигнутой договоренности. Уралстройарт имела возможность заблаговременно подготовить заявку для участия в аукционах ввиду наличия приоритетного доступа к техническим заданиям, которые организация имела на этапе их изготовления. Также в отношении компании со стороны налоговой службы проявляется лояльное отношение на неисполнение требований контрактов и нарушение обозначенных в документации сроков. В УФА сообщили, что материалы проверки переданы в Следственный комитет по республике для принятия мер. Антимонопольная служба Башкирии обнаружила ограничение конкуренции со стороны администрации Уфы в проведении транспортной реформы. Пожаловались на данный факт некоммерческая организация Ассоциация пассажирских перевозчиков и Альянс СКД. В ответ на их жалобу Управление антимонопольной службы провело анализ документов, после чего было выявлено нарушение закона о защите конкуренции. Нарушением стал факт отмены маршрутов с нерегулярным тарифом пассажирских перевозок, а также изменение тарифа с нерегулируемого на регулируемый. В результате этих действий Башавтотранс получила преимущество, поскольку это единственный хозяйствующий субъект в Уфе, который осуществляет пассажирские перевозки по регулируемому тарифу. УФАС передал предписание администрации Уфы об устранении данных нарушений антимонопольного законодательства. В Уфе началась установка 6-метрового забора, который призван подавлять шум от автомобилей по требованию местной жительницы. Ранее жительница дома по адресу Первомайская, 2 Елена Сафонова пожаловалась городской администрации на шум от дороги рядом с домом и через суд требовала решить проблему и обеспечить тишину. Как сообщает медиакорсеть, женщина попросила сократить количество полос на дороге с 6 до 4 и высадить вдоль дороги крупномеры. Администрация города не стала перестраивать улицу и решила проблему иначе. В 2016 году на углу пересечения проезжих частей появился 3-метровый шумоподавляющий забор. Однако после иска со стороны Сафоновой о том, что данное сооружение неэффективно, мэрия решила установить шумоподавляющий забор высотой уже в 6 метров. Изначально появились столбы для последующей установки шумоподавляющих плит. Тогда и начались массовые обсуждения данного вопроса. Местные жители отреагировали на начало установки забора негативно. Несмотря на это, 21 декабря началась установка шумоподавляющих плит. Минтранс объявил конкурс на авиаперелеты для башкирских чиновников на вертолете. На портале «Единой информационной системе» в сфере закупок объявлен электронный аукцион на оказание услуг по организации авиаперелетов на вертолете. С заказчиком выступило Министерство транспорта и дорожного хозяйства Республики Башкортостан. Максимальное значение цены контракта 3 миллиона рублей. Количество пассажирских мест не менее 5 и не более 14. Согласно приложенной документации, оказание услуг с указанием пункта назначения
сообщения, маршрута, времени вылета и количества пассажиров осуществляется по заявке заказчика. Контракт рассчитан на полгода. В мэрии Уфы решили, что в ночь с 31 декабря на 1 января общественный транспорт будет работать до 3:30. Уфимцы и гости столицы на городском транспорте смогут доехать до елок перед ДК МПО, на Советской площади, площадях Ленина и Салавата Юлаева, а также в Инорсе. С 22:30 до 2:30 часов для горожан будет организована развлекательная программа перед Государственным академическим и Русским драматическим театром. На мероприятии выступят звезды башкирской эстрады. На площади Ленина и площади ДК, перед ДК «Моторостроитель» запланирован новогодний фейерверк. В завершении выпуска о погоде. Сейчас в Уфе -9, пасмурно, днем до -10. Возможен небольшой снег. Эльвира Зиганшина, служба информации «Эхо Москвы» в Уфе. Вы слушаете «Уфимский разворот» – программу, в которой ваше мнение может быть услышано, голос учтен, а СМС-сообщение прочитано в эфире нашей радиостанции. Слушайте «Уфимский разворот» по будням с 8 утра. Да не просто слушайте, участвуйте. Продолжаем эфир Уфимского разворота на радиостанции «Эхо Москвы» в Уфе. Меня зовут Айдар Ахмадиев, моя соведущая Эльвира Зиганшина, звукорежиссер Никита Полянин. Мы работаем в прямом эфире. Трансляция на YouTube также ведется, поэтому присоединяйтесь к нам с помощью интернета. Это вторая половина. У нас с нами на связь сейчас выйдет Виталий Буркин, адвокат. Мы поговорим о расследовании дела в отношении неустановленных лиц Адвокатской палаты Башкирии и о довольно давно продолжающихся протестах против руководителей Адвокатской палаты, в том числе бывшего президента коллегиального органа Булата Юмадилова. Наверняка наши радиослушатели постоянно и слышали об этом деле, и сейчас что происходит? Вот у меня, как у журналиста, довольно часто возникает этот вопрос. Виталий с нами на связи, доброе утро. Доброе утро. Доброе утро. Как в данный момент развивается дело в отношении неустановленных лиц Адвокатской палаты? Дело развивалось достаточно сложно. Установленные лица себя чувствовали достаточно комфортно весь этот период. Но последнее время очень серьезный резонанс пошел, и федеральные каналы, телеграм-каналы федеральные очень серьезно подключились к этой проблеме, потому что, в общем-то, это дело подсвечивает вообще всю проблематику расследования коррупционных дел, коррупционной направленности. Здесь мы говорим, вроде как и некоммерческая организация, но за исключением принадлежности денег, остальное все свойственно коррупционным преступлениям. Виталий, я прошу прощения, что перебиваю. Может быть, не все наши слушатели в курсе. Давайте мы коротко напомним, о чем речь, о каких деньгах идет речь. На самом деле дело идет не только о деньгах. Некая семейка, которая обладает, в общем-то, достаточно хорошими способностями завоевывать расположение чиновников, захватила власть с помощью нехитрых манипуляций в Адвокатской палате республики. Что такое Адвокатская палата? Это орган, который объединяет всех адвокатов региона. И туда платятся взносы адвокатам? Да, туда платятся взносы. А сколько взнос составляет сейчас? Взнос, примерно там в палату около 1500. В общем, годовой бюджет порядка 40 миллионов этой Адвокатской палаты, если так вот, да? Виталий, учитывая то, что ранее было возбуждено уголовное дело именно в отношении самого Булата Юмадилова, сейчас это неустановленные лица. Как вы думаете, с чем это связано? Почему до сих пор, в принципе, объявили о возбуждении этого дела в отношении неустановленных лиц довольно давно, но до сих пор почему-то, во-первых, их не установили, во-вторых, в принципе, мы не видим никаких результатов расследования. С чем это может быть связано? В общем-то, как я и говорю, уже 2 года, здесь не 2 года, наверное, последние месяцев 8. Я считаю, здесь очень серьезнейшее коррупционное влияние идет на дело, серьезнейшее, да. В общем, как-то, как и на многие другие дела, на громкие, да, серьезные. Причем оно такое влияние идет беспрецедентное, я считаю, со всех сторон.
со всех сторон. Вот я анализирую в своем штабе со своими соратниками ситуацию, да, тут вплоть до не только влияния Федеральной палаты адвокатов, да, и Госсобрания Республики, но и депутатов Госдумы, я уверен, да, потому что у нас там есть два близких товарища в Госдуме. Вы можете конкретные имена, Виталий, назвать? Ну а что здесь скрывать? Ишсарин, если мне не изменяет память, Ишсарин, депутат Госдумы от Республики Башкортостан. Там примечательно, знаете что? Что по одному эпизоду были выявлены растраты денег, уже только не адвокатской палаты, а Башкирской республиканской коллегии адвокатов. Ну, там такие же также руководителями ЮМАДИЛы выявляются. И там имелись признаки растрат и необоснованного расходования денег в пользу башкирского отделения «Единой России». Вот. И как раз вот руководителем, если мне не изменяет память, был, по-моему, как раз вот этот Ишсарин в тот момент, когда Юмадилов туда принимал решение о переводе денег, о перечислении. И как раз в этот период он стал депутатом от «Единой России» в Госсобрании. Вот как раз у него избирательная кампания была. Конечно, это еще мы не утверждаем о том, что Ишсарин здесь вот влияет на дело, но слишком много здесь вот вокруг этих господ различного рода высоких чинов, в Госсобрании. Рядом с ними сидят в Совете адвокатской палаты бывшие коррумпированные сотрудники прокуратуры, Следственного комитета, МВД. Поэтому вот такое тотальнейшее идет влияние на ход расследования. Ну, наверное, понимаете, да, почему? То есть, что люди теряют, да, то есть, если сейчас настоящее уголовное преследование, а настоящее уголовное преследование здесь должно быть обвинение в хищениях в составе организованной преступной группы, то люди, в принципе, вообще теряют все. Вот такая картина. Подскажите, пожалуйста, Виталий, а вот эти вот средства, которые, деньги, там, по 1500 рублей, как вы говорите, которые в качестве взноса адвокаты, получается, вносят, простите за тавтологию, да, они вообще, по идее, при хорошем-то раскладе на что должны тратиться? То есть где, кто недополучил, на что они должны были быть потрачены, по вашему мнению? Ну, тут не то, что по моему мнению. В законе конкретно написано, на нужды адвокатского сообщества это все тратится. На нужды адвокатской давайте палаты. Конкретизируем, какие нужны. Конкретизируем. То есть в нормальных регионах палаты в собственность помещения приобрели. Где-то гостиницы построили для того, чтобы адвокаты приезжали из районов и могли переночевать. Ну и так далее, и так далее. Для различного рода повышающих квалификацию мероприятия проводят. Там, ну и так далее. Помогают адвокатам работать по делам, на это тратиться. Здесь в нашем случае у палаты нет ничего, за годы руководства отделов в собственности нет ничего, кроме нескольких кресел там и мебели и все. То есть, а ежегодно тратится порядка, ну вот я говорил, 40 миллионов рублей, просто они исчезают в бездну. Вот такая вот ситуация. И здесь, конечно, мы уже сейчас, анализируя эту ситуацию, имеем большие претензии к работе прокуратуры региона и Следственного комитета, потому что они просто устранились, по нашему вот мнению, да, полностью устранились от надзора и контроля. У меня вот вопрос по поводу прокуратуры, простите, что перебиваю. А, по-моему, там выходили на пикеты, да? Люди как-нибудь какую-нибудь реакцию добились? Вы знаете, никакой реакции пока не было, потому что российская прокуратура работает без связи с обществом. То есть обратной связи нет вообще, да? То есть вот... И на примере этого дела это проявляется особенно ярко. Вот, кстати, почему мы считаем, что есть коррупционное влияние? Потому что, в других делах прокуроры принимают меры все равно, да, там у них есть ряд полномочий, которые законом им даны. Принимают меры, если они, хоть в уголовных делах, хоть там... То есть никаких комментариев прокуратура вообще не давала? Они никаких комментариев не дают, они просто никакой аргументации не приводят. Они смотрят на тебя бараном. Вот мы на личный прием приходили, вот он сидит, чиновник, да, среднего звена, он сказать не может ничего тебе, он смотрит на тебя и все, и молчит. Ему сказать нечего.
То есть, скорее всего, там инструктаж такой, ты лучше вообще ничего не говори, чем ты что-то ляпнешь. И то есть вот в связи с этим у нас вот и серьезнейшие претензии, и мы считаем, что дело надо передавать для расследования в следственный орган федерального значения, ну, проще говоря, сам СК России, в центральные отделы, да, потому что, ну, такого расследования я вот не припомню. Ну, наверное, конечно, оно есть, потому что вот вчера вспомнилось напомнил медиакорсеть одно очень интересное дело, да, наверное, знаете, как в 2000-х годах землю в Иглинском районе чиновники похитили половину земли, да? То есть, понятное дело, там намного более грандиозное дело, и вот тоже, кстати, его вот так вот и замяли, да, замылили. Но здесь вот я не припомню, учитывая, что мне, другим заявителям, поступают угрозы, мне, моим детям поступают, мне и... Давайте конкретнее, Виталий, вот вот кто об этом. вам угрожает и вашей семье? Ну, я уже писал заявление о том, что мне поступали угрозы от самого Юмадилова. Да. Лично он вам писал? Что он вам писал конкретно? Лично он. Пытались поджечь мою машину ровно через 3 дня, когда я подал заявление в СК, да, и сообщил об этом. В прошлом году, вот в это время, чуть-чуть раньше, сгорела дотла автомобиль самого Юмадилова, сына Юмадилова. Но там была забавная ситуация, заключалась в том, что мы установили что новость о поджоге автомобиля была размещена раньше самого поджога на сайте адвокатской палаты. Мы доказательства представили в СК региона и прокуратуру. Реакции 0. Виталий, вот смотрите, когда было приостановлено, точнее полностью фактически остановлено дело в отношении Булата Юмадилова, адвокатская палата России, она как бы практически праздновала, то есть это такая же заметка у них вышла на сайте, что вот справедливость восторжествовала и так далее. В целом у Булата Юмадилова, по вашему мнению, имеются связи с федеральным органом коллегиальным? В смысле, тут не то, что по моему мнению, это установленный факт. Кем установленный факт? Поддерживать там, ну, всеми это признано, его поддерживает Федеральная палата адвокатов. То есть имеется в виду те чиновники, которые там управляют всей нашей российской адвокатурой, потому что, ну, это единый синдикат, все они имеют взаимные обязательства, и, в общем-то, такие схемы, вот эти, которые у нас внедрены, арендные, да, с помощью аренды, хищения, осуществляются, они, в общем-то, оттуда пришли. Но смотрите, вот остальные члены, ваши коллеги адвокатской палаты, они как-то поддерживают вас? Какое там количество адвокатов, которые сейчас на вашей стороне, и за то, чтобы в этом деле с ним разобрались? Знаете, среди адвокатов безумцев нет, ну или почти нет, да, есть, наверное, да, учитывая, что у нас при Булате Юмадилове статус адвоката продавался, да, вот сколько лет. Поэтому, то есть вы, Виталий, безумец в этой истории, получается? Нет, я имею в виду, безумцев нет в том плане, что поддерживать воровство будет только безумец. У вас будут из кармана вытаскивать деньги, да, ежемесячно, да, вы будете поддерживать. А как же так получилось, что это ведь не вчера началось? То есть это история, которая, как вы говорите, там 10 лет, да? Ну вот я отмечу как раз в продолжении один факт касаемо Александра Войцеха, который довольно недавно был лишен снова статуса адвоката. Вот насколько я знаю, и он об этом, кажется, тоже заявлял, что в Следственном комитете России уголовное дело планирует завести на Александра. Вот как вы можете это прокомментировать? Действительно ли это? Я, наверное, сейчас вот договорю про предыдущую мысль, да. То есть круг поддержки Юмадиловых, это, человек 30-40, наверное, да. Вот это вот совет адвокатской палаты, и там разного расстояния приближенные, да. Остальные адвокаты — это нормальные, которые, в принципе, все поддерживают наше движение. Но официально у нас порядка, наверное, сейчас 52 человека, 54, но остальными, те, кто официально не обозначаются, ими движет страх, потому что у нас расправы идут с адвокатами, и это вот, кстати, в том числе претензия следствию. У нас в период следствия расправились с 2 или 3 адвокатами-свидетелями по уголовному делу. Каким образом? Да? То есть это, в отношении них прекратили статус адвоката. Вот у нас Войцех, потом Аббасов,
А каким образом это вообще именно происходит что, вот эта процедура? Ну, то есть нужны же какие-то основания, то есть, ну, с вами я почитала, там достаточно... Нет, основания для этого нужны. Но когда мы говорим о том, что адвокатуру управляют бандиты, каким нужны основания, понимаете? И дело в том, что здесь есть множество пороков в законе, то есть их тяжело привлечь к какой-либо ответственности. Вот это уголовное дело, это единственный способ, механизм у нас в России сейчас привлечь. Да? И мы видим максимальное противодействие расследованию со стороны, конечно, всего СК и прокуратуры, какие-то должностные лица, да, там мы, в общем-то, подозреваем кто, но они просто тормозят привлечение, серьезное, полное привлечение, разоблачение этой организованной преступной группы, они серьезнейшим образом тормозят. Поэтому, в принципе, кстати, Саша Войцех и здесь не только поэтому, у него несколько есть доверителей по уголовным делам о медицинских злоупотреблениях, медицинских ошибках. А как известно, у нас председатель СК Бастрыкин очень серьезно долбит региональных руководителей именно за волокиту по таким делам. В общем-то, Войцех зашел с этого фланга, и на днях он должен попасть на прием к Бастрыкину. Я думаю, здесь все решится в тот день по этому делу. Хорошо. Какие планы в дальнейшем? То есть сейчас как вы планируете до федералов добраться? В общем-то, на федеральном уровне очень много подано. Я говорю, Войцех в том числе у нас сейчас должен поехать на прием к председателю СК Бастрыкину. Заявления поданы все, но, я говорю, реакции нет никакой. В том числе, вы знаете, учитывая, что эти ребята, в общем-то, представляют опасность для общества, да, если считать, что они совершают поджоги автомобилей, вы понимаете, да, то есть это же серьезные вещи. И очень печально, что у нас по многим делам, по делам коррупционной направленности такая ситуация. И, кстати, тот же Саша Войцех, и мы с ним вместе провели очень серьезнейшую аналитику. Мы посмотрели, как расследуются другие дела уголовные в отношении крупных чиновников. И везде примерно то же самое. А вы брали только статистику по нашей республике или по каким-то еще? Мы не статистику брали, мы количество прекрасно знаем, мы выясняли обстоятельства того, как расследуются уголовные дела в отношении крупных чиновников. То есть там тоже надо было вменять, допустим, хищение, растраты в особо крупном размере в составе организованной преступной группы или группы лиц. Да? Вместо этого одному должностному лицу только ему предъявлялась какая-то мягкая статья, допустим, злоупотребление полномочиями. Хотя уголовные дела губятся на стадии расследования, не в суде. То есть это бессмысленно от судов ждать каких-то качественных и серьезных приговоров в отношении этих чиновников, потому что суд не может у нас изменить квалификацию, применить закон о более тяжком преступлении, понимаете? Суд рассматривает дело в пределах того, что собрано следствием. Да, Виталий, спасибо большое. Время у нас закончилось эфирное. Виталий Буркин, адвокат. Меня зовут Айдар Ахмадиев, моя соведущая Эльвира Зиганшина. Всем хорошего дня и до свидания. До свидания. Мягкой посадки вашим батарейкам.